К новостям культуры. Сегодня в театре имени Галиаскара Камала прошел пресс-показ премьерной постановки по пьесе Карима Тинчурина «Без витрил». История, описанная классиком татарской драматургии, рассказывает о брожении умов, политических взглядах и настроении буржуазии, а также разных слоев общества перед революцией и времени НЭПа. Подробнее Дмитрий Пивоваров. Пьеса Карима Тинчурина «Без витрил» не переводилась на русский язык и не была издана для широкого читателя. Существует лишь в производственных театральных сборниках. Отсылка к Булгакову и Чехову, брожение умов и тема приспособленчества в зависимости от исторических обстоятельств актуальны на разных языках. Режиссер спектакля Георгий Цхверава знаком казанским зрителям по постановке в Камаловском театре Ханумы. А когда-то его знаменитый спектакль казанского тюза «Розенкранц и Гильденстерн мертвы» был номинирован на «Золотую маску». И Цхверава, и зрители, и, вернее, актеры работали на внутреннее сопротивление. Спектакль «Без витрил» обильно населен диалогами, а персонажи прописаны согласно расстановке сил и мимикрии накануне социального взрыва и революционного настроения. Несмотря на разные плоскости баррикад, вмещающих героев, одна наиболее выпуклая, там, где все решают деньги, которые так любит героиня актрисы Лейсан Файзуллиной Дильбар. Во все времена есть человек, который будет подстраиваться под время, под какие-то финансовые дела, чтобы было что поесть, она всегда будет подстраиваться под, как-то налаживать свою жизнь через… Хамелеон, да, хамелеон. И для артистов театра, и для зрителей появляется возможность познакомиться, а может быть вспомнить почерк приглашенного режиссера. С Георгием Зурамовичем я первый раз работаю. Было чуть-чуть, я скажу, что тяжеловато мне работать. Поэтому у него какие-то свои приемы, то есть у него свой стиль, то есть у него своя манера работать. Вот где-то только так, а материал мне очень нравится. Без эпатажа и дополнительная аффектация весьма доступна и с помощью хорошего языка стилистика новой постановки. Я для себя открыл этого драматурга. С некой опаской подходил, потому что всегда есть какие-то клише, штампы. Просто хороший драматург. Я с удовольствием работал. И сокращения, если и были какие-то, только связаны чисто какие-то, может быть, с текстовыми вещами, с повторами и так далее. Дмитрий Пивоваров, Альфред Камилевский, телеканал «Эфир».